Всем доброе утро, мои дорогие. Сегодня в своей рубрике «Полезные советы» хочу вам рассказать о том, как можно и нужно избавляться от храпа. Для тех, кто храпит, конечно. Существует один очень простой народный рецепт. Перед сном нужно на ночь выпить стакан теплой воды, предварительно размешав в нем 1 столовую ложку меда. Это успокоит ваши нервы и вызовет крепкий сон. Еще теплая вода с медом, она также регулирует работу кишечника и нормализует работу вашего сердца. Кроме этого, есть еще несколько таких полезных советов о том, как избавиться от храпа. Первый совет. Чтобы не храпеть, нужно спать на боку. А чтобы это выполнить, надо пришить к вашей ночной одежде, если вы спите в одежде, в пижаме или в футболке, неважно. Пришиваете к одежде кармашек на спину. И в этот кармашек зашиваете теннисный мячик. Как только заснув перевернетесь на спину, мячик заставит вас снова лечь на бочок. В результате те люди, которые храпят только лежа на спине, это единственная причина их храпа. Избавиться от храпа, как видите, это очень просто. Еще один совет. Если причина храпа кроется в вашем избыточном весе, то нужно похудеть. С уменьшением веса будет снижаться громкость ночного пения, а в некоторых случаях храп может вообще исчезнуть. Дальше. Еще одна причина храпа – это курение. Бросайте курить. В этом случае забудьте о курении, перестанете храпеть. К тому же, бросив курить, вы очень порадуете весь ваш организм, отравленный никотином. Еще один совет. Объявите борьбу подушкам. Обязательно. Особенно большим подушкам. Благодаря подушке храп становится сильнее. Это происходит из-за того, что шея на подушке перегибается. Приучите себя вообще спать без подушек. Храп может вызывать также аллергия или простуда. Пользуйтесь носовым средством от заложенности носа. Особенно, когда эти причины обостряются вместе. Ну, а напоследок хочу дать совет для тех, кто спит рядом с храпящим человеком. Что делать вам? Купите в аптеке беруши, вложите их на ночь и спокойно спите. Или самостоятельно сделайте какие-нибудь затычки в уши. Всем крепкого здоровья и крепких снов, сладких. Пока-пока. Увидимся скоро на моем канале.